Платформа «Київстар ТБ» представляє сезон прем'єр та оріджинал серіалів «Київстар ТБ». В этом выпуске массированный удар по Киеву, уничтожен целый жилой дом, к сожалению, есть погибшие и раненые. Что это? Снова плевок в сторону Вашингтона и демонстрация безнаказанности со стороны Путина. Ну и США бьют по Индии тарифами, но продолжают покупать топливо из российской нефти. Как эта схема работает? Ну а Европа обсуждает вторичные санкции, но главный вопрос, готова ли она ударить этими санкциями сама по себе. Ну и что творят животворящие дроны? Москва уже вынуждена закупать бензин у Беларуси. Ну а Венгрия мстит украинскому командиру. И про то, как президент Азербайджана Алиев рвет пропагандистский шаблон Кремля. Ну а в самой России культ Путина по лекалам Ленина и Сталина. Я вам покажу видео, у вас кровь в жилах застынет. Об этом и не только в сегодняшнем выпуске. Если вы впервые на этом канале, обязательно подписывайтесь, чтобы следующие выпуски не пропустить. Итак, сегодня была очень громкая ночь у нас в Киеве. К сожалению, есть погибшие, раненые, уничтожен целый жилой дом. Россия этой ночью провела массированный обстрел с применением и крылатых ракет, и баллистических ракет, и аэробаллистических кинжалов, и ударных беспилотников. Основной целью удара этой ночью был Киев. Ну и вдумайтесь только, в течение ночи Россия применила 20 крылатых ракет Х-101, 2 аэробаллистические ракеты «Кинжал», 9 баллистических ракет «Искандер-М», ну и почти 600 ударных беспилотников. К сожалению, есть погибшие и раненые. Без этого не обходится ни один российский обстрел практически. На данную минуту известно уже по меньшей мере о 15 погибших, среди них 4 детей. И 45 человек ранены. К сожалению, как показывает практика, вот сейчас еще разбирают завалы, это не финальные цифры. Мои соболезнования всем родным и близким, у кого погибли близкие, а тех, у кого получили ранения, скорейшего выздоровления. Ну и посол ЕС в Киеве Катарина Матернова заявила, что Россия этой ночью нанесла целенаправленный удар по дому, который расположен рядом с представительством Евросоюза в Украине. Хочется спросить, как дела у Дональда Трампа, как там играется в гольф. Ну и хочется также, наверное, Стиву Уиткофу задать вопрос. Вот этот массированный удар, сразу после заявлений Стива Уиткофа о том, что Путин действительно хочет мира, он хочет мира, ну вы что, не понимаете? Это достаточное доказательство того, что Путин хочет мира, как вы думаете? Или все-таки на самом деле дела обстоят немного иначе? Ну и я напомню, что на следующей неделе должен был закончиться 50-дневный ультиматум Дональда Трампа, после которого он обещал ввести санкции. Ну, конечно, он все поменял до этого. Трамп изначально, кстати, предоставил Путину 50 дней, чтобы тот продолжил наступление в Украине. Затем, кстати, скорее всего, из-за ударов по городам Украины ультиматум сократился до 10 дней, но после прошествия 10 дней ничего не произошло. То есть Путину снова дали время. Путин, наверное, надеялся, что своим вот этим летне-осенним наступлением он сможет существенно изменить ситуацию на фронте, захватить новые большие территории Украины. Однако вышло иначе. Попытки российских войск наступать были жестко пресечены вооруженными силами Украины, и большое количество оккупантов было уничтожено, попало в плен. Абсолютно никаких результатов за эти 50 дней не было достигнуто. Я имею в виду глобальных результатов наступления. То есть я думаю, это всем видно и всем понятно. Также я думаю, что всем понятно, что не получив результатов ощутимых на фронте, Путин возобновил массированные удары по городам Украины. Естественно, демонстрацией возобновления этих ударов стал Киев. Ну и также я еще напомню, что недавно Путин нанес удар по американскому предприятию Flex в Закарпатье, в Мукачево. Американскому предприятию. После этого Дональд Трамп сказал, что он не очень этим доволен. То есть, если бы нужно было демонстративно вытереть ноги о
об ультиматум Дональда Трампа и показать ему, что эти все ультиматумы он может засунуть куда подальше, то Путин именно это и сделал, вот этим массированным ударом по Киеву. Как вы думаете, что на это ответит Дональд Трамп? Дайте-ка угадаю. Он скажет, мне еще нужно 2 недели, чтобы понять, хочет Путин мира или нет. И тогда мы начнем действовать иначе. И тогда мы применим другой метод какой-то к Путину. Я думаю, так и будет, наверное. То есть этот круговорот угроз в природе. Путин бьет по Украине, по городам. Трамп говорит, я ему покажу. Вот я дам ему 2 недели и потом посмотрю. Приходит 2 недели, ничего не происходит, Путин снова бьет и снова. Круговорот обещаний в природе, это, конечно, печально. По-моему, Путин всеми силами старается показать Трампу, что ему абсолютно наплевать на любые ультиматумы от США. Ну и, кстати, было бы неправильным сказать, что Дональд Трамп совсем бездействует. Сегодня произошло одно довольно важное событие. Фактически вступили в силу удвоенные пошлины против Индии, которая покупает российскую нефть. То есть, если Трамп ввел 25% пошлины, то сейчас, вот с сегодняшнего дня, эта пошлина увеличивается до 50% за как раз вот ту самую покупку нефти из Российской Федерации. Но там есть один очень интересный нюанс вот в введении этих тарифов. Под тарифы попали товары из Индии, такие как одежда, ювелирные изделия, обувь, мебель. Однако исключение сделали, внимание, для топлива, фармацевтики и металлов. Тут интересный момент. Знаете, почему исключение сделали для топлива? Ну, потому что США, несмотря на действительно жесткие санкции, их там огромное количество, и персональные, и секторальные, и прямые против Российской Федерации. Вот несмотря на эти жесткие санкции, США остаются одним из крупнейших покупателей нефтепродуктов из Индии, нефтепродуктов, которые производятся из российской нефти. И не только США. Европейский Союз намерен впервые попытаться ввести вторичные санкции против партнеров России, то есть тех, кто покупает российские энергоносители. Это будет в рамках 19-го пакета санкций. Об этом сообщает Bloomberg. Ну и абсолютно правильная мера, правильная, но это нужно было сделать гораздо раньше. Объясняю, почему. Введены прямые санкции против России Европейским Союзом. Вот 18 пакетов. В том числе потолок цены на российские энергоносители, на российскую нефть. Что делает Россия? Создает огромный теневой флот, с помощью которого эти санкции обходят. Сотни танкеров применяют различные схемы для того, чтобы продать российскую нефть, не соблюдая ценовой потолок, который в санкциях указан. При этом все прекрасно знают, как Россия обходит эти санкции, и кто потом эту российскую нефть покупает и нефтепродукты. Также все прекрасно знают, что Индия и Китай практически 80% всей российской нефти скупают на двоих. Ну и, кстати, это прекрасно понимают и в США. Именно поэтому пошлины ориентированы на тех, кто покупает российскую нефть. Потому что прямые санкции – это вот как раз путь поиск пути к обходу их. И тут возникает неудобный вопрос. А как Европейский Союз будет вводить санкции против себя? Итак, кто же... Я почему вопрос этот задаю? Да потому что одними из главных покупателей нефтепродуктов, которые перерабатываются из российской нефти в Индии, например, являются страны Европы. В том числе Нидерланды, Италия, Франция, Греция, США. Это я уже не про Европу, это уже про Соединенные Штаты говорю. США особенно любят дизель и авиакеросин, произведенные на индийских НПЗ, покупать. Ну и я тут решил посмотреть, кто же крупнейший покупатель. Сейчас я вам расскажу, а пока вот можно запустить такую плашку, которая напоминает о важном моменте. Итак, кто же в десятке топ-покупателей нефтепродуктов из российской нефти, переработанных на индийских заводах? Нидерланды. Раз.
примерно 10, почти 11 миллиардов экспорта. Сингапур, а Объединенные Арабские Эмираты, там своя история, они покупают российскую нефть для себя, а свою продают, хитро делают тогда, а свою продают, значит, на рынок. США до 5 миллиардов из Индии покупают. Испания, Франция, Бельгия, Великобритания, и Австралия. То есть вот тут нужно, наверное, очень уместно начинать в первую очередь с себя. Кстати, глава Минфина США, господин Бессент, он раскритиковал Европу и говорит: да как это так? Вы, мол, нас упрекаете, Соединенные Штаты, что мы ничего не делаем, а сами покупаете производные из российской нефти. Отказываетесь от этого. Цитирую его. Я хочу сказать, что европейским коллегам пора или смириться, или замолчать. Он жестко ответил. Они постоянно говорят: о да, США должны сделать то, США должны сделать это. Президент Трамп ввел вторичные санкции против Индии. А европейцы этого не сделали. И он прав. По его словам, страны ЕС покупают продукцию индийских НПЗ, изготовленную из российской нефти. Вот то, о чем я вам только что сказал. В общем, тут нужно начинать в первую очередь с себя. Знаете, либо, как говорится, трусы надеть, либо крестик снять. Или наоборот, такая есть поговорка. Кстати, друзья, напомню, что пока наши европейские партнеры думают, как бы эти санкции вести, пока Дональд Трамп размышляет по поводу введения жестких санкций, фронт держится исключительно на героизме наших воинов. Поэтому я напоминаю, что мы регулярно проводим сборы для различных подразделений, и за что я вам говорю огромнейшее спасибо всегда. Мы с вами закрыли большой сбор на 2 беспилотника «Мауль» для наших медиков 1-го отдельного медбатальона. Скоро эти беспилотные эвакуаторы для раненых будут уже у них. Обязательно запишут видео, обязательно покажут, как они работают. Но за это я вам огромную благодарность выражаю и от себя, и от наших медиков, героев наших. И следующий сбор объявляю. Вы знаете, что мы с вами это регулярно делаем. Сегодня мы запускаем новый сбор для одной из самых больших бригад, отдельной президентской бригады имени Богдана Хмельницкого. Они сейчас ведут ожесточенные бои на Донецком и Луганском направлениях. Для нас записали отдельное видео. Посмотрите. Війна продовжує випалювати нашу землю. Окрема президентська бригада звертається до Бориса Тизенгаузена та глядачів його каналу з проханням забезпечити наші батальйони квадроциклами для виконання мобільних бойових задач на Покровському напрямку. Впевнені, що ви чітко усвідомлюєте, яке пекло тут зараз відбувається. Нам всім треба докладати зусиль, щоб зберегти незалежність нашої держави. Давайте наших воинов поддержим этот сбор. Ссылка на сбор в описании к этому видео. Ссылка на сбор в комментарии. Там есть Моно, там есть Приват. И там есть PayPal для тех, кто хочет помочь из-за границы. А если вдруг вы смотрите не на моем канале, такое тоже бывает, то вот здесь QR-код, он ведет прямо на банку сбора. А вот теперь про самые лучшие санкции против той самой российской нефти и нефтепродуктов. После удара по российским НПЗ украинских дронов мощность переработки в России сократилась уже на 17%. То есть скоро 1/5 часть мощности просто не будет задействована. И Россия вынуждена искать дополнительные источники получения топлива. То есть они хотят залить дефицит бюджета. Угадайте, у кого хотят взять бензин? У друга Путина, картофельного диктатора Лукашенко, клубнеликого, как мы его называем, Папа Коли, еще мы его с вами называем. Поэтому Папа Коли обязательно предоставит Путину побольше бензина, дизеля, потому что тогда российская военная техника не сможет просто-напросто передвигаться. И Москва уже начала закупать белорусские нефтепродукты. Вот в этом смысле у меня вопрос. Если 2 НПЗ, особенно, я говорю сейчас, делаю акцент на Мозырском НПЗ в Беларуси, снабжают оккупанта-агрессора топливом, может ли, как минимум где-то вот на границе Беларуси и России, состав, который перевозит эти нефтепродукты, для армии России, которая уничтожает украинцев, уничтожает украинские города, может ли он стать законной целью? Я думаю, может.
Я пока говорю только про то, когда он выезжает за территорию Беларуси. Но тут вопрос дискуссионный и на территории Беларуси в том числе. Хотя Беларусь — это страна партизан. Партизаны там опытные, как мы с вами знаем, поэтому все может быть. Ну и могли бы вы себе представить, что страна-бензоколонка будет закупать бензин в Беларуси? То есть до какой ручки довели уже Россию? Ну и на днях еще произошло одно событие важное. В Рязанской области произошел мощнейший взрыв на магистральном нефтепроводе Рязань-Москва. Это один из главных источников поставки нефтепродуктов в Москву. То есть, если вовремя его не починить, Москва, все эти хипстеры, которые не на Патриарших прудах, на Патриках, которые не интересуются политикой, останутся просто-напросто без бензина. Понимаете? Без топлива. Ну и в связи с этими ударами, кто же, вы думаете, вступился за Путина? Причем не просто вступился, а так агрессивно, как раньше этого не было. Ну, мы с вами знаем, кто. Птеродактиль мира Орбан. Итак, Венгрия запрещает въезд украинскому венгру Роберту Бровди, больше известному по позывному своему Мадяр. То есть, кто там рассказывал про нацизм и притеснение? Орбан? А почему Орбан ни слова не сказал, когда на Закарпатье Россия ракетой ударила по американскому предприятию? Там же венгры могли быть. Ни слова не сказал. Чувствуете, да? Ну и почему Мадяру запретили? Потому что об ударах по нефтепроводу «Дружба», без которых Орбан как зависимый, без этой нефти у него ломка начинается. Он просто истерить начинает, дергаться. Прямо реальная ломка, знаете. Его надо в какой-то нефтяной рехаб уже сажать, этого Орбана. В общем, отчитался об ударах по нефтепроводу «Дружба» командующий силами беспилотных систем, тот самый Мадяр. И дополнил он еще, кстати, сообщение свое лозунгом венгерского сопротивления 1958 года, которое переводится как «Русские идиоты, идите домой». Абсолютно правильно. Сегодня же ночью снова беспилотники украинские атаковали Новокуйбышевский НПЗ. Ну и у меня вопрос. Я знаю, вот мы сейчас запустили англоязычный канал. Кстати, он неплохо начал расти, развиваться сам собой. Нулевой канал абсолютно. Буквально там пару недель назад. Ну, пошел. Это радует. И у меня такой вопрос. Вот помните, администрация президента Байдена несколько раз акцентировала внимание на том, что по российским НПЗ бить нельзя. Вот что-то как-то там на что-то повлияет, и страшные будут последствия. Сейчас мы видим, что не просто можно бить по российским НПЗ, нужно бить по российским НПЗ. Также можно бить по главному нефтепроводу, и даже можно вводить санкции, как показал Дональд Трамп, например, что против тех, кто российскую нефть покупает. Вот может кто-то из американских журналистов при случае спросить у кого-то из представителей бывшей администрации Джозефа Байдена, а чем они руководствовались, когда настоятельно Украине не рекомендовали бить по российским НПЗ? Я думаю, что многие с удовольствием бы услышали ответ на этот вопрос. Но тем более мы недавно канал запустили, может там кто-то в комментарии придет и скажет, может уже задавали этот вопрос господину Байдену. Кстати, друзья, вот тут у меня будет к вам небольшая просьба. То есть некоторые из вас точно сейчас смотрят меня не на моих авторских каналах, основном или англоязычном. Разные каналы ставят мои видео к себе. Я не против, потому что это помогает увеличивать охват сборов для наших защитников, для наших воинов. Но я вам рекомендую все-таки на авторские каналы тоже подписаться, потому что комментарии, которые вы пишете, там я их вижу, по крайней мере, и имею возможность ответить. То есть сделать это очень просто. Очень просто. Как правило, каналы, которые показывают мои видео, ставят ссылку на мой авторский в описании к этому видео или в первом комментарии. Поэтому я вам буду очень признателен, если вы на авторские каналы тоже подпишетесь по этим ссылкам. У российских пропагандистов настоящая истерика из-за того, что президент Азербайджана Ильхам Алиев сказал страшную правду, для них страшную, что вхождение Азербайджана в состав СССР было оккупацией. Кстати, мне из Азербайджана писали, что именно так, в их учебниках написано. То есть это не какой-то новый тезис, это абсолютно понятная, известная информация.
И президент Азербайджана заявил, что возникшая в 1918 году Азербайджанская Демократическая Республика прекратила существование в результате оккупации российских сил. Ну и добавлю, что не только Азербайджан, абсолютно все республики бывшего СССР были насильно присоединены, втянуты в этот Советский Союз. Добавьте сюда еще страны Варшавского договора, и вы поймете масштаб этой оккупации. То есть никто добровольно в состав СССР не входил. Действовали тогда по той же схеме, как Путин действует сегодня. Тогда СССР вводил войска по просьбе каких-то там трудящихся. Вот сейчас Путин делает то же самое по просьбе русскоязычных. Вот схема одна и та же. Берется группа маргиналов, от имени которых просят ввести войска. Тогда СССР, сейчас Путин, и все. Я, кстати, всегда в пример привожу советские фильмы. Вот кто, как и я, родом из мезозойской эры, еще помнит эти советские фильмы, они теперь совершенно иначе воспринимаются. Помните, был такой фильм, на который любители совка просто молятся. Они говорят, это просто прекрасный фильм. Назывался он «Офицеры». И там есть фраза такая: «Есть такая профессия — родину защищать». Вот эту фразу говорит главному герою его командир, когда они приперлись куда-то на территорию современного Туркменистана биться с негодяями-басмачами. Помните же, да, басмачи — это вот прям очень плохие были, кто против советской власти. Что ты делал в Туркменистане? Какую ты там родину защищал? То же самое касается российских солдат. Вы как в Украине защищаете свою родину? Кто на вас вообще напал? Ну, то есть они абсолютно по той же кальке действуют. И защищают, конечно, они не родину в Украине, эти за деньги причем. Если тогда еще там какой-то патриотизм, там, ого, за родину, там, и так далее, то сейчас просто за деньги. Вы не найдете сейчас ни одного российского оккупанта, который бесплатно полез в окоп за какие-то там идеи. Нет таких. Все за деньги. И защищают они не родину, а ботоксную задницу Путина. И пытаются из провальной позорной войны хоть как-то вытащить его, сохранив ему то, что вот у нормальных людей называется лицом. Путин явно не на тех напал. Я вам сейчас видео покажу из Киева. Это после сегодняшнего ночного обстрела. Это видео очень хорошо иллюстрирует, кто такие украинцы. Посмотрите. Выбиты окна, разрушены балконы, но барбершоп продолжает работать. Работать надо, зарабатывать надо, жить надо, бороться надо. В этом все украинцы. А теперь наша рубрика «Кто провел в палату интернет?». Я вам сейчас покажу контент, которым заполнены различные региональные, федеральные каналы. Идет агрессивная подготовка к цементированию культа личности Путина. Посмотрите теперь вот это видео. Юная Америка, мы вас не боимся. Россия сильная держава, ею мы гордимся. Россия сильная держава, другой не надо никакой. Мы же с Путиным живем, как за каменной стеной. Заморские господа, ну что вы нас кусаете? У нас прочная броня, зубы поломаете. Немцы тиграми пугают, леопарды к нам ползут. У нас надежная защита, пинка такого вам дадут. Мы еще сильнее стали, пусть и санкции ввели. Мы народ трудолюбивый, мы не будем на мели. У нас Путин голова, у нас Путин молодец,
Он за всех душой болеет. Настоящий наш отец. Путин наш отец. В общем, ничего нового, как к Сталину советская пропаганда приклеивала ярлык отца народов. Ну, вот тут только, скорее всего, старик Кабаев не отец нации уже, а дед нации. Но тут нужно копировать, наверное, уже с ленинской эпохи, потому что были стихи про дедушку Ленина. Многие, наверное, из того же мезозоя учили их в школе. Причем стихи эти заставляли учить чуть ли не с детского сада, когда нет еще восприятия с позиции критики. Вот просто тебе вдалбливают в голову этот культ. Ну, у Путина сейчас упрощенная задача, точнее, у его технологов. Просто берете стихотворение про Ленина или Сталина и заменяете там слово «Ленин» на слово «Путин». Вот, например, я взял старые стихи про Ленина и заменил Ленин на Путин. Всегда мы помним Путина и думаем о нем. Мы день его рождения считаем лучшим днем. Готовимся по-путински мы родине служить. И труд любить по-путински, и дружбой дорожить. Все, ничего не нужно делать. Ленин заменил на Путин и погнали. Или вот. Добрый и ласковый дедушка Путин смотрит с портрета на нас. Как мы рисуем, как мы играем, как хорошо нам сейчас. Ну просто, да? А можно, кстати, еще стихи про Сталина взять и там поставить вместо Сталина Путина, и это будет просто классика. Я вот взял стихотворение, когда поэты-конъюнктурщики писали оды Сталину, называется стихотворение «Его портрет». Товарищ, пройдем по земле советской, товарищ, пройдем по земле российской, заглянем в квартиры, в завком, в сельсовет, в школу, в кино, в санаторий детский. Всюду мы встретим знакомый портрет. В дальних зимовках, покрытых снегами, в светлых дворцах Академии наук, всюду он зримо присутствует с нами, вождь и учитель, товарищ и друг. Так пусть на миллионы его портретов миллионы людей с любовью глядят. Достоин любви всенародной этой первый и лучший наш депутат. Он родину сделал несокрушимой. Он конституции нашей творец. Великий и близкий, родной и любимый. Путин учитель, друг и отец. Ну чем не современная Россия? Ну как? Зачем придумать тираны, которыми Путин восторгался, приписывал им, что они создали Украину, Ленин и Сталин. За него их окружение сделало всю работу. Ну вот еще одно стихотворение, коротенькое. Оно очень характерно для современной России. Тоже если Сталина заменить на Путина. В дни боев, когда бойцы стояли на огневом и трудном рубеже, они произносили слово «Путин», и становилось легче на душе. Передний край или глубокий тыл, по радио последние известия. Везде и всюду Путин с нами был. Страна и он везде бывали вместе. Его величие возросло 100 крат, он стал для нас звездою путеводной, путеводной. Он награжден любовью всенародной, прекраснейший, ценнейший из наград. Ну это же вот эта бабка, ну это же она, это же для них все, понимаете? 45-го года стихотворение. Я вам гарантирую, что через короткое время, когда в России запретят ненавистные мессенджеры и информационные ресурсы, где еще останется хоть немного правды, все это запретят, когда полностью будет контролироваться через государственный мессенджер Макс. Все просто. Вот российское информационное поле заполнит вот подобные стихи. Сейчас еще, может быть, кто-то там эти, значит, не интересующиеся политикой с лавандовым рафом посмеются, но потом они сами будут это читать. Они не поймут, почему, но они будут это делать. А потом, как в Северной Корее, лучшим времяпрепровождением в России будет выходной день, когда можно всей семьей сходить к памятнику Путина, поклониться ему. Ну а кто к памятнику ходить не будет, того можно будет немножечко расстрелять. Врагов народа нужно уничтожать, как завещал великий Ленин. Берегите себя, друзья, берегите своих близких. Подписывайтесь на этот канал. И прошу вас поддержать сбор для наших воинов, для наших героев. Спокойного нам всем дня и, конечно же, слава Украине.